Привет, ребятки. Итак, давайте о сложном простыми словами. Вы, наверное, уже слышали про нейросети и разные термины по типу модели, LLM, RAG, про эмбеддинги, топ-кей, температуру и так далее. Эти слова могут вызвать недоумение, и когда все чаще слышишь, но не понимаешь, еще и дискомфорт. Верите вы или нет, но мы разберем все из них в рамках этого видео. Причем настолько просто и подробно, что в будущем вы и сами сможете кому угодно объяснить их значение. И сразу скажу, что в этом видео мы не будем затрагивать тему градиентного спуска, функции ошибок и подобного. Обойдемся вообще без формул. Давайте начнем с базовых понятий. У нас есть AI или ИИ. Это слишком широкая область и понятие, это в целом про все, что можно принять за что-то похожее на человеческий интеллект, да, который не рожден биологически. Далее у нас идет область ML, Machine Learning. В этой области мы начали обучать машины решать задачи, которым они не были запрограммированы изначально. Из нее вытекает DL, Deep Learning. Это часть машин learning, которая для решения задач использует именно архитектуру нейронных сетей. Чуть позже мы разберем, что это такое. Плюс я бы выделил еще одну область, так сказать, прорыв ИИ 2025 года, это NCL, Neuro-Symbolic Learning. Это область, где мы учим нейросети мыслить как человек. То есть в отличие от черных ящиков, как в Deep Learning, где непонятно, как нейросеть пришла к ответу, в NCL она может объяснить свои решения через логические цепочки. Это, например, все, что мы сейчас знаем как reasoning модели, такие как GPT-5 Thinking, Cloud 4, Grok 4 и так далее. Что же такое модель? Если взглянуть на любую модель, то по сути это просто огромная табличка, как в Google Docs. Только обычно это называется матрица, где в строчках располагаются сущности, например, слова или картинки, а в столбцах же расположены признаки или измерения. Еще их называют features или dimensions. А в самих ячейках располагаются абстрактные числовые атрибуты про ту или иную сущность. Или еще это называют веса или параметры. Так вот, каждая такая сущность имеет свои числовые атрибуты в каждом из измерений. Например, у нас есть три измерения. Первое измерение желтости объектов, второе измерение твердости объектов и третье измерение съедобности объектов. И, допустим, у нас три сущности – банан, апельсин и камень. Тогда они будут иметь примерно такие числовые атрибуты в этих измерениях. Это и есть эмбеддинги, вектора, которые кодируют информацию о наших сущностях. И как видно из значений, чем ближе оно к единице, тем сильнее развит признак в этом пространстве. И наоборот, в нуле самый минимум. Например, банан достаточно желтый на 95% из 100, на 70% твердый и на 90% съедобный, так как есть кожура. Ну и все остальные по аналогии. Таких измерений у нас может быть сколько угодно. И чем больше их, тем более умной считается модель. Что же полезного мы можем получить благодаря этой табличке? Например, то, что банан и апельсин достаточно схожи. Давайте для удобства отбросим третье измерение и представим их на двумерной плоскости. Пространство желтых будет осью x, а пространство твердых осью y. Итак, как мы видим, они находятся достаточно близко, что говорит о том, что они схожи или соседи. В реальных моделях измерений не 2, не 3, а очень много, поэтому их достаточно тяжело представить в уме. Итак, давайте подведем итог. Что у нас есть? У нас есть табличка с тремя измерениями. При попадании на вход любого объекта мы можем оценить его по этим трем измерениям. И за счет близости атрибутов в пространстве определить, например, как банан, апельсин или камень. Обратите внимание, что у нашей модели только 3 обученных варианта. И нет опции сказать «не знаю». Поэтому она при классификации выберет самое близкое, вне зависимости от того, что мы подали на вход. Так и работает классификация.
Помимо классификационных, задача которых чаще лишь распознать объект, у нас есть еще и генеративные модели, задача которых создать что-то новое с нуля. И обычно это еще называют синтезировать. Например, для генерации текстов это LLM, такие как ChatGPT, Cloud, Gemini и так далее. Для генерации изображений модели T2I, Text to Image, такие как Midjourney, Stable Diffusion, Flux и так далее. Для генерации видео модели T2V или Text to Video, такие как VO3, Sora, Runway и так далее. И для генерации аудио модели TTS, то есть Text to Speech, такие как Eleven Labs и так далее. Есть еще модели, генерирующие разные типы данных вместе. Это мультимодальные модели, VLM или MLLM. Это такие как GPT-4V, Gemini Pro, Qwen VL и так далее. Есть еще такой термин, как RAG. Он про более функциональную LLM. По сути, это та же самая LLM, но которая перед ответом на ваш запрос делает еще дополнительный поиск в интернете или какой-то базе данных. То есть усиливает контекст, напитываясь актуальной информацией и только потом отвечает. Теперь давайте посмотрим детальнее, как же делает предсказание генеративная текстовая модель. Возьмем цитату Бальзака как текст, на котором мы будем обучать нашу генеративную модель. Можете представить, что эти 7 слов – это все тексты со всего интернета. Правда, текстовый токен обычно это кусочек слова, но пусть у нас токеном будет каждое отдельное слово. Тогда у нас в словаре будет 9 токенов. 7 слов и по токену на начало и конец предложения. И, допустим, у нас будет всего 2 каких-то абстрактных измерения. Каждое из этих слов в конечном итоге будет представлено также в виде цифр. Помимо этого, для обучения нам нужен будет еще один временный столбец. Это метка. Метка – это тот прогноз, который мы ожидаем получить от модели. Для текстовой генеративной модели метка – это по сути следующее слово, которое идет за ним. Например, для общественной меткой будет мнение, для мнения самое и так далее. В итоговой таблице весов мы получим такое распределение, при котором связь между каждым последующим словом будет близка в том или ином измерении. И вот навскидку, как это могло бы выглядеть в числах. Тут уже нет меток, так как обучение закончилось, и у нас по сути готовая генеративная модель. Давайте же посмотрим, как она работает. Генерация начнется с того, что модель сначала возьмет токен начала предложения, который имеет параметры 0.30, 0.59, и посмотрит на его ближайших соседей, как мы делали с бананом и апельсином. Вместо двумерной визуализации давайте построим таблицу максимально близких токенов к этому. Возьмем слово «общественное». Его близость или зазор – это разница между параметрами токена начала предложения и этим токеном. В итоге мы получаем между ними 0,03 по первому измерению и 0 по второму, что в сумме дает 0,03, то есть близость почти максимальная. И все же нам нужны еще кандидаты. В этом отчасти и есть магия генерации, потому что если бы их не было, мы бы просто воспроизводили тексты, поданные на этапе обучения. Давайте проверим, какие еще 2 варианта будут максимально близки. Возьмем слово «мнение». Как мы видим, этот токен имеет близость 0,04 в первом измерении и 0,1 во втором, что в сумме 14 сотых, что достаточно близко. И возьмем слово «самое». Оно имеет близость по первому измерению 3 сотых, по второму 25 сотых, что в сумме 28, итого тоже достаточно близко. Получается, что общественное, мнение и самое – это 3 ближайших соседа к токену начала предложения, исходя из нашего расчета. Вы можете перепроверить и посчитать близость с любым из других слов. Тогда, если перевести близость в процент вероятности выбора, то, допустим, мы получим 70, 20 и 10%. То есть, чем ближе кандидат, тем больше вероятность его выбора.
Дальше у нас по сути запускается рулетка с этими вариантами. И в итоге у нас остается одно слово из трех. И, например, в 20 случаях из 100 это слово будет мнение. Давайте представим, что это наш случай. Тогда модель вслед за токеном начала предложения ставит токен мнения. Далее процесс повторяется. Единственное отличие только в том, что мы уже смотрим близость не к токену начала предложения, а к текущему токену, который был выбран. И вот мы имеем какое-то написанное моделью предложение. Например, начало, мнение самое развратное из всех проституток. Конец. Так и происходит генерация. Похожим образом работают и прочие генеративные модели. И по сути этого достаточно для понимания общего смысла того, как работает то, что мы сейчас называем модели AI. А если интересно понять чуть глубже, то двигаемся дальше. Для начала пройдемся по настройкам генерации. Количество кандидатов, из которых делается выбор, регулируется параметром, называемым top-k. Этот параметр может принимать значения в диапазоне от 1 до 100, по умолчанию 50. В нашем же случае top-k равен 3, а значит модель будет выбирать из трех самых ближайших соседей. Далее есть такой параметр, как температура. Это по сути переключатель между упорядоченностью и хаосом. Если мы понижаем его, то получаем более упорядоченный и скучный текст. А когда повышаем, получаем наоборот хаотичный и непредсказуемый. Он принимает значение от 0 до 2, где единица – это отсутствие влияния на результат. Например, если мы ее понизим до 0,5, тогда проценты перераспределятся в сторону доминирующего варианта. Примерно так. И чем ближе к нулю температура, тем сильнее будет доминация порядка в системе и, следовательно, первого варианта. То есть модель начнет генерировать самый банальный и очевидный ответ. И наоборот, если мы повысим температуру, то есть повышаем хаотичность системы, например, до 1,5, то даем больше шансов маловероятным вариантам. Еще говорят, что это делает ответ более креативным. И получается, что если у нас большой топ-кей, например, 100, да, то есть мы будем выбирать из 100 вариантов, и большая температура, там, выше единицы значительно, то с большой вероятностью наша модель просто превратится в бредогенератор. Можете попробовать такие настройки на досуге. Есть еще такой параметр, как top-p. Он работает как отсекатель лишних вариантов. То есть отсекает указанный процент сверху таблицы. Принимает значение от 0 до единицы, по умолчанию равен 1. То есть где 0 это 0% или максимальная фильтрация, значит что 0% включено, и 1 это 100% включено, значит без фильтрации. Разумеется, он не может отсечь все, один кандидат обязательно останется. Посмотрим на нашем примере. Если топ-p равен 0,5, то есть это 50%, то он будет включать в себя только самый верхний вариант. А вот если топ-p уже 0,71, то есть 71%, то он будет включать в себя как общественное, так и мнение. Причем не важно то, что мнение он не полностью захватил, а только 1%. Дальше по такому же принципу вплоть до единицы, то есть 100% включения всех вариантов. Еще есть параметр min-p, который отсекает немного по-другому. Можно сказать, что он противоположность топ-p, но у него есть особенность. Он также принимает значение от 0 до единицы, где 0 никакой фильтрации, а 1 максимальная, по умолчанию равен 0. Но он основывается всегда на самом вероятном токене. В нашем случае самый вероятный это 70% или 0,7. Тогда min-p при нуле будет считаться по формуле 0,7 умножить на 0, то есть 0% никакой фильтрации. А при min-p, допустим, 0,2, то есть это 20%, мы уже перемножаем 0,7 на 0,2 и получается 14 сотых, значит 14%. Теперь мы должны убрать все варианты, которые имеют меньше 14% вероятности. В нашем случае останутся только общественное и мнение. А вот допустим при min-p 0,5, это 50%, то есть также умножаем 0,5 на 0,7, получаем 0,35. То есть это 35%. Значит, что мы все варианты, которые ниже 35%, должны убрать. Получается, остается только общественное. Ну и при min-p равном 1 ничего не изменится, так как это также будет 70% и останется только этот вариант. Двигаемся дальше.
До сих пор мы говорили лишь про статик, но в момент использования модели его, кстати, обычно называют inference. Также нужен и алгоритм, который, например, распознает признаки или сравнивает, насколько они близко расположены и так далее. До этого момента это делал я как человек, то есть определял, насколько сущность желтая, там твердая, съедобная. Для того, чтобы это делала машина, ей нужны некие детекторы. Давайте представим это вот так. Есть какой-то вход, далее идет слой наших детекторов, то есть детектор желтого, твердого, съедобного и выход. Допустим, нашей модели таким образом приходят различные изображения бананов, апельсинов, камней. Ее задача определить, что на фото. Допустим, нам на вход приходит изображение банана. Тогда детекторы отреагируют соответствующим образом. Как же работают сами детекторы? Давайте посмотрим детальнее. Для простоты будем брать на вход только изображение расширением 2 на 2 пикселя. И так как нам будет тяжело понять, что в таком разрешении банан, а что апельсин, давайте упростим задачу и изменим детекторы на детектор горизонтальных линий, вертикальных и диагональных. К тому же это часть базовых признаков на любом изображении, в котором можно было бы распознать тот же банан в будущем. И допустим, картинка у нас черно-белая. То есть в каждом из пикселей у нас будет информация лишь о светимости от 0 до единицы, где 0 это отсутствие света, то есть максимально черный, а 1 полная светимость, то есть максимально белый. А наше изображение сейчас можно представить в виде матрицы 1, 0, 0, 1. Как мы видим из этой информации, первый и последний пиксель белые, второй и третий черные. Давайте только представим изображение в строчку для простоты. Так мы получим 4 последовательных цифры 1, 0, 0, 1. Все те же самые. И давайте добавим сразу еще другие варианты изображений и сделаем их не чисто черно-белыми, а в оттенках. Тогда мы имеем вот такие изображения и вот такие параметры. И я специально не беру целые числа, чтобы дальше в расчетах было чуть лучше видно операции. И допустим, что мы уже обучили модель, и у ее детекторов сформировались эдакие входные маски. Например, вот такие. У детектора горизонтальности это 0011, вертикальности 1010 и у диагональности 1001. Также нам надо договориться и установить правило, так называемый порог активации детектора. Для того, чтобы он отсекал все варианты, которые нам недостаточно подходят, от тех, которые нам подходят точно. Допустим, этот порог будет равен 1,5. И любой сигнал, что слабее, не будет активировать наш детектор. И, соответственно, мы на выходе будем получать 0. А если какой-то сигнал активирует наш детектор, то есть перевалит 0, то мы дадим такому сигналу на выходе единицу, что будет значить «да, детектор сработал». И представим этот порог в виде некого грузика, который противовесит каждый наш детектор, не позволяя определять любые сигналы до порога в 1,5. И на выходе у нас будет вектор из 3 чисел от каждого из детекторов. То есть первое число будет от детектора горизонтальности, второе вертикальности и третье диагональности. Давайте посмотрим, как же он работает. И допустим, у нас на входе вот это изображение. Каждый из детекторов перемножается на входной сигнал. Еще это называется скалярное произведение векторов или дот умножения. Посмотрим детально на то, как это делается на примере горизонтального детектора. Для этого нам нужно умножить первое число с первым, второе со вторым, третье с третьим, четвертое с четвертым. Потом все сложить и потом от этого отнять наш грузик, в данном случае 1,5. И посмотреть, превысит ли это 0. Тогда в скобках у нас получается 0,1, потому что 3 первых слагаемых нули. Отнимаем наш грузик и получаем минус 1,4. Это минусовой сигнал, значит он не проходит дальше. Поэтому превращаем результат в 0 и передаем его. Далее делаем то же самое для второго детектора и для третьего. Как видим, все вернули 0, так как ни один не активировался. И на выходе тогда у нас получается вектор 0, 0, 0. Значит, наш алгоритм понимает, что на вход было подано изображение, которое не содержит линий. Делаем то же самое для следующего изображения. Все так же по аналогии перемножаем каждый с каждым, складываем, отнимаем 1,5 и смотрим, превысило ли 0. И как видим, один из детекторов сработал. И у нас на выходе получился сигнал 0, 0, 1.
по которому мы понимаем, что в изображении нету вертикальности, нету горизонтальности, а вот диагональность присутствует. Дальше берем третье, делаем по аналогии. Видим, что сработал детектор вертикальности. Думаю, вы уже поняли, как это работает и что в последнем случае активируется детектор горизонтальности. Что мы имеем? Мы имеем систему детекторов, которая может определять вертикальные, горизонтальные и диагональные линии на любых изображениях 2 на 2 пикселя. Подавая любое изображение на вход, мы получим результат. Правда, в реальности нам нужно учесть еще зеркальные состояния картинок, поэтому наши детекторы выглядели бы вот так. То есть у горизонтального два состояния, верхнее и нижнее, у вертикального левое и правое, и также у диагонального. Таким образом, мы уже имеем не однослойную сеть, а двухслойную. А вот эти новые детекторы, которые у нас появились на втором слое, будут реагировать на сигнал, который пришел к ним из предыдущих детекторов. Причем обратите внимание, что у нас получилось. По сути, сначала мы определяем более конкретный признак. То есть там левое, правое, верхнее, нижнее. А далее, наоборот, более общий. То есть, в принципе, это там горизонтальное или вертикальное и так далее. А вот эти цифры 1,1 в каждом из детекторов значат то, что они активируются вне зависимости от того, активируется ли верхний или нижний детектор из предыдущего слоя. Расчеты делаются точно так же, как в прошлый раз. Разница лишь в том, что теперь мы подаем сигнал не сразу на выход, а еще в один слой детекторов. Ну, например, для этого изображения мы получим 0,0 для первого детектора, 0,0 для второго и 0,1 для третьего. Перемножаем их по отдельности, как мы делали раньше, каждый с каждым и суммируем. И как видите, тут нет никакой функции активации, потому что она нам тут не нужна. Первые два детектора получают 0 в результате умножения, а вот третий единицу. На выходе получается 0, 0, 1. Значит, третий детектор сработал, и мы имеем диагональную линию. И можете попробовать на досуге посчитать любой из наших примеров, чтобы подтвердить, что алгоритм работает сам по себе. А теперь давайте посмотрим, как на самом деле выглядит наша сеть без упрощений. Почему так все изменилось? Это произошло из-за того, что мы сделали нашу сеть связанной, то есть связали каждый вход и каждый выход. Причем вход теперь состоит из 4 отдельных частей. Дело в том, что каждый пиксель входа – это отдельный сигнал, поэтому правильно будет изображать это именно таким образом. Далее обратите внимание на второй слой детекторов. Он теперь имеет вектора с 6 измерениями вместо 2. Это из-за того, что мы связали каждый с каждым. И так как у нас в первом слое 6 детекторов, значит и измерений в следующем будет 6. По такому же принципу, например, у нас на выходе 3 измерения. Результаты же, которые мы будем получать, останутся такими же. Отличие только в том, что теперь на выходе с первого слоя детекторов у нас будет вектор размерности 6 чисел, а не 2. То есть мы собираем по сути этот вектор из 3 пар векторов из предыдущего шага и передаем дальше, перемножая с каждым из детекторов второго слоя. Хоть линий и больше, но принцип детекторов остался таким же. Первый реагирует только на первые два, второй на третий, четвертый и третий на два последних. Например, детектор горизонтальности реагирует на первые два, потому что у него идет в начале 1, 1, а дальше 4 нуля. Собственно, вот эти 1, 1 и значат, что он реагирует на первый и второй детектор. По такому же принципу и все остальные. Так что это буквально то же самое, что было у нас на прошлом шаге. И напоминаю, что мы обусловились, что у первого слоя детекторов на выходе есть порог активации 1,5. И плюс мы сделали правило, что любой сигнал, который слабее, чем 0, мы превращали в 0, а любой, который равен либо больше нуля, мы превращали в единицу. Во втором же слое детекторов такой порог нам не потребовался в рамках данной задачи. То, что мы сделали сейчас и то, что на экране, называется полносвязная нейронная сеть. Так где же тут нейроны и при чем тут мозг? Если посмотреть на упрощенный граф нейрона из биологии, то мы увидим нечто подобное. То есть у нас есть тело нейрона с порогом активации, у нас на вход приходят синапсы из дендритов и на выходе есть аксон. Как мы видим, это очень похоже на детектор из нашего прошлого графа. Только у нас их было много, а тут один. И вот такой один нейрон в нейросетевой модели называется обычно персептроном. Давайте внимательно рассмотрим, что у него есть. У него есть вход, который разбит на нужную размерность.
В прошлом примере это были 4 пикселя x1, x2, x3, x4. Его личная маска v1, v2, v3, v4. Только перенесем их на входы, так как каждый из этих параметров реагирует только на свой сигнал. То есть каждый x1 перемножается со своим v1, как мы делали ранее. Обычно говорят, что v это веса или параметры. Их количество напрямую зависит от размерности входного сигнала, как мы обсуждали ранее. Порог активации и функция активации. Давайте наконец разделим эти понятия. Порог в нашем примере был гирей на 1,5. Это обычно называется без. Функция активации же в нашем примере это была договоренность, что все, что ниже нуля, превращается в 0, а то, что выше, в единицу. Последнее, что есть у персептрона, это выход, где мы либо передаем что-то на следующий слой, либо уже формируем ответ пользователю. Вы уже знаете, как это все работает из прошлого примера. Сейчас мы лишь расставили обозначения, которые используются в профессиональной среде. Давайте вернемся к прошлому примеру и посмотрим, сколько у нас таких нейронов. Все наши детекторы это и есть нейроны. То есть по сути у нас 9 нейронов. Вот эти слои между входом и выходом называются скрытыми или hidden layers. Теперь давайте про параметры или веса. Метрику, которую вы будете очень часто видеть рядом с названием модели, там, например, GPT-OSF-120B, QN235B и так далее. B это billions, то есть миллиарды параметров. Вот все эти линии у нас, это по сути и есть параметры. Причем посчитать их количество достаточно просто. Нужно просто перемножить каждый вход с каждым из выходов. Причем вот эти bias грузики тоже считаются за параметры. То есть перемножаем 4 входа и 6 нейронов, получается 24, добавляем 6 гирек, это 30, и дальше умножаем следующий слой, то есть 6 на 3, получаем 18, итого у нас 48 параметров. Вот и все. Теперь вы знаете, что такое нейроны, что такое параметры в модели и как они выглядят. И то, что такое простая и даже многослойная нейронная сеть. Почему же изначально я говорил, что любая модель это табличка? Потому что по сути каждый слой нейронов это лист с отдельной табличкой, где строками являются входы с прошлых слоев, а столбцами нейроны с их весами для каждого из входов. Например, наши скрытые слои можно представить в виде вот таких табличек в этом примере. Только в реальных слоях будут не нули и единицы, а более точные дробные цифры. Единственное же отличие в том, что помимо табличек существует формула, по которой данные переходят из одной в другую. В данном случае это условно находится в треугольнике, расположенном между таблицами. Причем обратите внимание, что в начальных слоях у нас определяются более конкретные признаки, такие как там левая, правая палочка, верхняя, нижняя и так далее. А уже на последующих слоях мы определяем какие-то более общие признаки, такие как тип этой фигуры, допустим, там горизонтальная на вертикальная, или какие-то уже там формы, типа объекта, и мы можем определить уже где-то там, что это банан. В случае же с LLM в первых слоях будет представление слов в виде байт, то есть по сути нулей и единиц. Потом из них выделяются морфемы, там корень, суффикс и так далее. И хоть я и показал тут морфемы в виде слов, на самом деле мы уже находимся в пространстве исключительно чисел. В последующих слоях выделяется там порядок слов, еще дальше происходит анализ смысла, там, контекста, логических связей, эмоций. И только потом на финальных слоях эти смыслы преобразуются обратно в текстовый токен, и мы получаем какое-то слово. И далее этот процесс повторяется для следующего токена, только с учетом всего предыдущего контекста, в который уже включено новое слово, которое было сгенерировано моделью. По сути, так выглядели самые первые Language Model. Эта архитектура еще называется RNN или рекуррентные нейронные сети. На основе нее появилась новая архитектура так называемых трансформеров, которая заменила RNN и сейчас присутствует в любой называемой LLM моделью. И она работает немного по-другому. Архитектура родилась с оригинальной статьи Attention is all you need, выпущенной Google в 2017 году. Сама статья достаточно сложная для восприятия, и может я выпущу в будущем отдельное видео про трансформеры. А пока, если хочешь углубиться детальнее и понять архитектуру, могу порекомендовать лучшую, на мой взгляд, лекцию на русском языке. Ссылку оставлю в описании, как и ссылку на оригинальную статью Google.
Если очень вкратце, то главное отличие в том, что в RNN мы обязаны циклично обрабатывать слово за словом, чтобы получить результат или обучить модель. В трансформере же мы обрабатываем все слова сразу, что улучшает скорость и делает результат более качественным. Потому что RNN может забыть какое-то слово, которое стояло в начале, и по сути выкинет его из контекста ответа. А теперь давай немного пофантазируем и сравним мозг и LLM. И посмотрим, насколько любая из существующих моделей далека или близка к нему. Сравним количество нейронов. В человеческом мозге порядка 86 миллиардов настоящих нейронов. В самых же крупных LLM-моделях сейчас порядка только лишь 8 миллионов. Количество параметров модели против синапсов мозга. В мозге порядка 150 триллионов синапсов. В самых же крупных моделях сейчас около 1 триллиона параметров. И это я не беру в расчет, что человеческие нейроны и синапсы невероятно сложнее по устройству, чем все, что мы используем в нейросетях. Но есть то, в чем превосходит нас любая модель, даже самая тупая. Это тот объем знаний, на который она опирается. И это будет почти 100% существующих знаний на планете. Порой можно говорить даже о 200%, так как модели последнее время обучаются на синтетических данных. При этом у человека в среднем это будет порядка миллионной доли процента от общего количества знаний. По сути, мы имеем очень начитанных, но очень тупых собеседников. И, кстати, помимо того, что они начитанные и тупые, так они еще и жулики, которые при любой возможности стараются нам угодить, придумывая любые факты или операции в коде, лишь бы что-то написать. Все потому, что их так обучают. Дают награды за успешные ответы. Поэтому модель никогда не промолчит без команды или не скажет «не знаю». Отсюда и растут проблемы так называемых галлюцинаций. Но не будем углубляться сейчас в это. Именно так и нужно их воспринимать, когда вы пользуетесь ими. И если сомневаетесь в том, что вам написала модель, лучше перепроверьте это. По крайней мере, в других LLM-ках. И если хочешь почаще узнавать советы или что-то полезное про AI, узнавать там про новые модели, инструменты, то заходи в мой авторский телеграм «Думайте 2.0». И там не только про ИИ, там и новости нейронаук, про космос. В общем, делюсь всем тем, что мне самому интересно. Если зашел формат, подписывайся. Все полезные ссылки оставлю снизу. Всем пока!